Как заткнуть кричащего начальника без слов? Бить никого не нужно. И тем более мы не будем посылать ему смс-сообщения с координатами Гондураса. Но этот метод можно использовать только один раз. Когда начальник орет на вас как ненормальный, не пытайтесь спорить, оправдываться или говорить в параллель. Очень внимательно посмотрите на его нос и, показывая на себе, сделайте следующее. Как будто у него на носу что-то есть. Вы увидите, как тот в ответ замолчит и начнет вытирать свой нос. Или спросит, что? Вы скажете, там ворсинка. Это переключит его, и он перестанет орать и далее спокойно продолжит разговор.